Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео уделим внимание 16 ноября. Поговорим о народном празднике, поговорим о том, что сегодня можно делать по народному календарю, что ни в коем случае нельзя делать, почему именно сегодня нужно взять с собой щепотку соли при выходе из дома, ну а также, как всегда, уделим внимание лунному календарю, поэтому обязательно досмотрите это видео от начала до конца, будет много полезной, важной и интересной информации. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви, гармонии, пусть они также знают об этой важной и ценной информации. Итак, друзья, народный календарь на 16 ноября. 16 ноября отмечают праздник Агапия Дня или Анны Холодной. В эту дату в церквях вспоминают Анну Всеволодовну, дочку киевского князя Всеволода Ярославича, которая была игуменьей Андреевского монастыря и основательницей первой школы для женщин Европы. В народе же празднуют День Анны Холодной, и по народным приметам с этой даты начинаются сильные холода. Традиционно на Руси в Агапий день ели замороженную клюкву, бруснику, морожку и прочие ягоды, а также готовили из них кисель, компот, добавляли в выпечку или другие блюда. Однако главным лакомством 16 ноября было молоко, замороженное на улице и поструганное ножом, после которое посыпали сахаром. Его подавали к блинам. Вечером на Анну Холодную девушки собирались в одной избе, где из овечьей шерсти или льна пряли или ткали. Ткань, изготовленная из сегодняшних ниток, считалась целебной. По народным приметам она избавляла от порчи из глаза. Ею накрывали новорожденных, еще не крещенных, чтобы никто не смог на них порчу навести. Существовало у крестьян такое поверье, что в день Агапии на землю слетается нечисть, которая бродит около людей и наблюдает, как кто живет. Такая нечистая сила ведет подготовку к святочным гуляниям. И хотя никакого вреда она не наносила людям, но ради своей безопасности сегодня старались не выходить без надобности из избы, не посещать людные места, не выяснять отношения, а также не отправляться в дальнюю дорогу. 16 ноября ходили к знахарям и колдунам, чтобы снять порчу или с глаз. Считалось, что сегодня можно гарантированно избавиться от негатива. Рожденные на Анну Холодную имеют золотые руки. Из них, как правило, получались отличные ювелиры, и им следует вообще носить оникс. Также издавна было поверье, что нельзя 16 ноября, в день Анны Холодной, делать людям комплименты, поскольку каждое лестное слово, произнесенное в этот день, отнимет то, за что похвалили человека. Кстати, у самого похвалившего тоже могут возникнуть неприятности, на языке типун появится. Также нельзя было 16 ноября жаловаться на свою судьбу или же делиться собственными проблемами с другими людьми, так как они только усилятся. В день Анны Холодной нужно было нести окружающим только положительные эмоции. Они поспособствуют исполнению желаний, а также подарят массу приятных сюрпризов. Нельзя было 16 ноября и утром много говорить. Можно было притянуть к себе негатив окружающих и по возможности лучше до полудня избегать многолюдных мест. После обеда же, наоборот, желательно не оставаться в одиночестве. Надо пригласить к себе друзей и родных, сходить в гости к ним. Считается, что тогда удача и благополучие станут верными спутниками на весь год. Народными приметами не разрешается 16 ноября и ссориться мужу и жене.
Сегодняшний разлад может привести к разрыву отношений и к разводу. Поэтому так важно в день Анны Холодной супругам держать свои эмоции под контролем, особенно если они оба заинтересованы в длительном и гармоничном браке. Также нельзя было 16 ноября не впускать в дом пришедшего человека. Однако после его ухода надо было обязательно перекрестить входную дверь и порог. Делалось это для того, чтобы не пустить в жилье негатив, который может принести за собой непрошенный гость. Не стоит и в день Анны Холодной беременным женщинам работать, иначе роды пройдут тяжело и ребенок будет беспокойным. Будущим мамам надо было как можно больше отдыхать и расслабляться, поэтому сегодня можно устроить встречу с подружками или же просто прогулку по свежему воздуху. 16 ноября нельзя было шить, вязать и вышивать женщинам, у которых часто болит голова, иначе мигрень станет их постоянной спутницей. Если же с рукоделием была связана работа, то желательно в этот день взять выходной. В том случае, если это невозможно, рекомендуется, приступая к работе, трижды перекреститься. А чтобы сегодня, 16 ноября, вас никто не сглазил, не прицепился никакой негатив, не появились какие-то новые беды, проблемы, возьмите щепотку соли с собой. Возьмите буквально щепоточку этой соли и носите сегодня эту соль в правом кармане. Как только вы почуяли, что у вас возникают какие-то скандалы сегодня, ссоры, непонимание, сразу руку в карман и теребите эту соль. А вот перед тем, как будете возвращаться уже домой, уже вот вы близко будете к дому, не заходя еще в дом, в квартиру, выбросите эту соль через левое плечо. Так что, друзья, сегодня у нас с вами такой вот день 16 ноября. С одной стороны он интересный, а с другой стороны нужно быть предельно осторожным, чтобы нечистая сила не спутала ваши планы. Ну, а далее, друзья, у нас с вами лунный календарь на 16 ноября 2021 года. Сегодня у нас с вами 12 и 13 лунный день. Растущая луна в знаке зодиака Овен. Вы знаете, сегодня наступил вот тихий, спокойный день. День победы мудрости над чувствами и умом. Это и день успокоения и величия духа, день уединения, покоя, любви ко всему окружающему. Молитвы этого дня, вероятнее всего, будут услышаны. Только главное, говорите их от чистого сердца и от души. В этот день не будет каких-то энергетических всплесков, вспышек негатива и проявлений темных сил. Однако и буйству фантазии, агрессивному напору в делах сегодня тоже нет места. Это абсолютно гармоничный во всех отношениях день, который приносит в наши души умиротворение. И сегодня вы должны понимать, что девизом этих лунных суток является то, что каждый из нас должен посмотреть внутрь себя, проанализировать свою жизнь, свои стремления, возможности и сделать обязательно соответствующие выводы. Именно в такие моменты размышлений и приходит к человеку озарение божественной истиной. Откровение может прийти даже тем, кто считал себя, например, глухим по отношению к космической энергии. Она найдет сегодня любого, кто позаботится о своем духовном самосовершенствовании. А если кто-то будет пренебрегать этим советом, будет продолжать думать и заботиться только о материальном благополучии, позабыв о своей душе, в самом скором времени все его честолюбимые планы рухнут. Ведь истощенная и измученная душа не сможет поддержать даже самое сильное тело в трудные моменты. Далее у нас, друзья, обращаем ваше внимание, что Луна в знаке зодиака Овен, а этот период Луна благотворно влияет на реализацию всего, что было связано с выживанием и позволяет в большей степени раскрыться заложенным в каждом человеке качеством, помогает управлять материей при смене физического тела.
Возможно, используя подсказки ритмов из космоса в своей жизни, удается раскрыть свой внутренний потенциал. Когда Луна находится в Овне, происходит увеличение физической и психической активности, возникает желание быть первым. Азарт возрастает и происходят изменения в умственных способностях. Проявляется творчество, оригинальность, смелость и агрессивность. В это время хочется заниматься чем-то необычным, а не рутиной. По отношению к коллегам начинается появляться энтузиазм и азарт. Желание много путешествовать, и этим стоит воспользоваться. Лихие водители и отчаянные пешеходы, которых в эти дни на наших дорогах великое множество, значительно усложняет ситуацию. Человек, который находится в алкогольном опьянении, ведет себя неадекватно, задирает, и ссоры сегодня могут заканчиваться драками. Коллеги начинают то одно дело, то другое, им все быстро надоедает. В офисе сложно усидеть на одном месте, и хочется все время двигаться. Что касается начальства, то его поведение становится эмоциональным и импульсивным. Он принимает решения спонтанно, не думая о других. Как говорится, рубит шашкой налево и направо. И возникает большая вероятность того, что может попасть под горячую руку. Сегодня не допускайте, пожалуйста, спешки, торопливости и суеты, так как это только вам навредит. Пусть все идет так, как идет, до поры, до времени, поэтому не вмешивайтесь сегодня в ход ваших событий. Также не стоит сегодня начинать что-либо или вообще делать что-то, имеющее для вас большое значение. Отложите важные дела сегодня, потому что не лучший день для серьезной работы. Сегодня можно вести переговоры, если вы хорошо знаете, что на уме и на душе у вашего оппонента. В работе важны сила воли, выдержка, твердость духа и честность. Пригодится умение улаживать спорные ситуации, приходить к компромиссам. День неблагоприятен для решения финансовых вопросов, а также не подходит для торговли и обогащения. Судебные процессы по возможности лучше всего отложить. Что же касается стрижки волос, то подстригая волосы сегодня, вы рискуете нарушить порядок жизни, что может повлечь за собой изменение судьбы не в лучшую сторону. Если вы посетите парикмахера и подстрижетесь в этот день, то вы рискуете не только испортить стрижку, но и получить даже травму в ближайший месяц. Несмотря на все вышесказанное, этот день все-таки хорошо подходит для посещения салона красоты. Кератиновое выпрямление или химическая завивка по минимуму навредят сегодня вашим волосам, что поможет им выглядеть хорошо. Исключение составят лишь то, чьи волосы от природы сухие и тонкие. Оздоровительные процедуры – это отличный выбор для сегодняшнего дня. Волосы получат нужные витамины и жизненные силы, что поспособствует их улучшению. Что же касательно окраски волос, то окраска натуральными красителями привлечет даже деньги в вашу жизнь. И придумайте себе что-нибудь оригинальное сегодня на голове из прически. Такая прическа решит проблемы как в делах, так и в любви. Друзья, вот такой у нас с вами сегодня день, 16 ноября.